Я был однажды в Африке. Купался в Лимпопо. Работал там на практике. Бархан копать легко. Да, легко. Зовет археология. Как Нигер я пахал. Плохая экология. Зато не замерзал. Отрыл в песке избу. Махал кого не зря и откопал в гробу какого-то хмыря. Лежит весь в золотишке. Какой-то охламон. Не повезло парнишке. Так, тост тутан хамон. Ебать. Зачем ему так много? Извольте поделиться. То, что лежало плохо, У хозяйстве пригодится. Закрыл я крышку гроба, Хороших снов гнилому. Не тянет спину торба, Дай поносить другому. Унес оттуда ноги, С халявой золотой. Не жаловались боги, Проехал я домой. Огромная пещера, и тут все ковыряют, но не ебет холера, и мухи не кусают. На севере не жарко стал мамонтов искать. Но на халяву жалко, опять пришлось купать. Не буду археологом. Мозоли кое где. А буду гинекологом. Скучаю по пизде. Да, так, так, скучаю. Как я скучаю.